Морги. Ой-ой, это уже что-то прям это какое-то... Ну вот так вот скромно обзавелись мы двумя предметами. Думаю, чтобы не платить, я их здесь же и закопаю. Вы уже увидели, Леонид Ефремов ведет свой блог. Вот так вот все и происходит. Экспериментальное погружение. Ну что, ребятки, надо пробовать это, карту мою. Ну все, собираемся, едем. Ребята, всем привет! Продолжаются мои приключения с молотком и зубилом Сашей и с его другом Женей. Собственно говоря, вот пришел, второй день у нас встреча происходит. Сейчас Женя спустится, откроет мне, и у нас следующий будет ролик записан. Посмотрим, что из этого получится. До встречи. Саша готовится к новой съемке нового сюжета. У нас вчера прошло плодотворно один из дней съемок. Я был очень сильно поражен, потому что как можно испытывать большие эмоции от того, что ты делаешь. Мы ходили по городу, не буду всего рассказывать, и кое-что делали, снимали интересный сюжет. Для вас, кстати, старались. Скоро это все выйдет на канале Платок Узубил, соответственно, на моем тоже канале. Где-то через неделю, через две смотрите, подписывайтесь на наши каналы, ссылочка все будет в описании. Ну а мы готовимся к следующей съемке. До новых встреч. До сегодняшних я вам перезвоню. Все. Все, идем? Выходим. Обнаружили говнодавчики для работы. Для копательной работы. Металлические? Они металлические, пинут. Тоже. Да, да. Это прям реально, да, когда болванка падает на ноги, она выдерживает. Да. Ничего себе. Серьезно. Спецтехника. О, жестко. Пролетари. Идем за лопатами, идем за грязными принадлежностями. Перчатки нужно купить, нужно еще доски, правильно, да, взять нам. Ну и выдвигаемся на место нашего очередного ролика. Пранка, я не знаю, как это назвать. Ребята, да, ну, буду потихонечку вам снимать какие-то моменты и показывать. Привет, ребятки. Ребят, как вы думаете, куда мы идем? Так, делаем серьезные лица, мы идем в серьезное место. Мы идем в ритуальные услуги. Ритуальные услуги. Сейчас будем... Сейчас гробов все наберем с вениками. Я вообще должен плакать. Короче, нам кое-что нужно для видеосъемки. Попробуем договориться. Если ребята готовы будут пойти на уступки, то, собственно говоря, очень будет хорошо. Если нет, будем идти другим путем. Ладно, может, да. Ну ты уж определись, или похороны, или свадьба. Тут как бы... Мы только памятниками занимаемся. А гробов у вас нету, да? Гробами не занимаемся. О, ясно. Нам именно гроб нужен. Да, ну. Вот больничный комплекс рядом. Больницу Больничный морги. Ой-ой. Это уже что-то прям это какое-то... Все становится все веселее и веселее. Спасибо. Жутко, вы чё? А все так хорошо Что-то начиналось, это, да? может быть, пойдем сначала? Это там. Пойдем лопаты возьмем, пошли. Да, это что-то долго будет. Еще перчатки нас интересуют, самые Перчатки обычные. самые дешевые, 10 рублей. Ну вот так вот скромно обзавелись мы двумя предметами с железными оконечниками. Ну и, собственно говоря, 85, пожалуйста. вперед, в путь. Ну, сначала мы будем затачивать эту лопату и прикрутим ее. Доделаем, доработаем. Тебе земли ее просто. Ребят, вот нанял рабочих, надо бы ямку выкопать компостную. Да. Что-то Сейчас думаю. вороем его сюда. Короче, конкретно Вот, будет. я думаю, чтобы не платить, я их здесь же и закопаю. Так, быстрее, а, батрачим, что такое, блин? Что за смехуёчки? Слушай, хозяин, не бей! Вот так со всеми будет. Как раз тут двоих хватит. Во, молодец, давай. Все, скоро мы это дело выкопаем. И вы все это увидите потом. Сейчас пока как бы затравочка. Ребят, как обычно измеряют длину ямы, в которой будут хранить человека? Лопатами меряют, там еще какими-то способами. А мы меряем натуральным продуктом. Вот так вот, ребятки. Примерно. О,
И тут все. Отжимание можно. Слушай, надо еще, наверное, расширить. Да. Что-то прям в притирочку Ну, получается. потом обрубим. притирочку. Это прям сейчас можно, да, уже? Да, вот поэтому хорошо, что сразу замерили. Маловато ее просто. Мне тут тесно будет, явно. Что-то этот. Он же еще хочет сбоку на бок переваливаться. Не просто так лежать, давай, говорит, с комфортом Да. мне, с телевизором. Так не пойдет, ребят. Все, ладно, померили. Продолжаем наши раскопки. Да, а Женек у нас вообще не поместится туда даже близко. Вы что? Только в расчлененном виде. Комары съедает. А так, в принципе, работа движется. Осталось нам где-то, ну, я думаю, за часиком мы уже должны управиться. Собственно говоря, блин, не завозил столько весь, а мне сейчас всего-навсего обратно оркестр через, заказать. да, через весь... Оркестр заказать. Да, завтра приходите на похороны, да. Хорошо, что... Не, плохо, что вы увидите этот ролик не завтра, но завтра приходите, кто сможет. Будет у нас похоронная процессия с музыкой, со всеми делами. У кого гроб есть запасный, приносите, можете рядом прилечь. Да. Все, в несколько этажей вас тут закидаем, нормально все будет. Во, отлично. Тут сопли феромиры пошли вообще. Вот здесь очень длинные они. Смотри. Серьезно говорю, вот здесь. Сними. Ну-ка, ну-ка. Вот. Сопли феромира. Да, сопли феромиры, ребятки. Где? Вот же. Смотри, полметра аж сопли феромиры текут. Короче, весело тут, ребятки. Сейчас, короче. Приходите, да, тут весело. Да. Сопли феромира. Кто еще любит червей снимать? Вот такие. На сегодня работа закончена. Смотрите, сколько мы тут всякого понаделывали. Уху! Ау, ау, ау. Эхо, эхо, эхо. Хорошо получается. Прятать хорошо колку. Да. У Женька хорошо получится. Сейчас. Давай, Женек. Я доверяю тебе. На сегодня мы расстаемся. Да. До завтра. Вот едет мой там тролливали. Да, давай тогда. До завтра. Да, очень плодотворно мы сегодня потрудились. Ну что, До давай завтра. до завтра. Да. Сам созвонимся там. Да, все. Ну также нас пишем, созвонимся. Все, ребят, пока. Давай, пока. Ребята, приключения наши продолжаются. Третий день идет у нас экспериментов различных. Теперь у нас в блоге скоро появится новый человек. У нас, говорю, у меня в блоге. Вон он стоит. Даже не позвонил, просто пришел и стоит. Вы уже увидели, Леонид Ефремов ведет свой блог. Все, мы пришли. Пойдем сейчас позвоню, спустится. А, он тут, да? Да. Фиг его знает. Санька куда-то девался, я просто. Что, Санька? Надо было тебе так говорить. Вот этот шкаф. Да. Пипец какой башка. Вот вы вообще веселые люди. Там жить можно? Да. Единственное, Так. каркас сделать хорошенький. Так, Саш, Пошли, Леонид, брусья. да, тоже ведет свой блог, ходит, вот я тебе вчера рассказывал, Про мотоциклы, всякие... Не. Нет, мотоциклы это другие ребята. Он ведет блог про диггерство, всякие подземные, да, там, сталкерство, да, вот такого Тут плана. есть, да, такие? Ну, Чуть-чуть так. Заброшенные места есть? Есть. Пещеры разные? Ну, пещер нет. Пещера есть этот, действующая. Шахта. а вот так мы готовимся к эксперименту, к закапыванию и всему полагающему. Вот так мы собираем гроб, ящик колотим. Вот, смотрите, как мы работаем. Вот так примерно. Вот так. Тут Потому что там я организмы. Ребят, вот у нас происходит процесс уже. Вот шкафчик весь пропилили для выселения. Здесь будут бруски на усиления. втором этаже там. Ну, потом я вам покажу, да, конструкцию, когда доделаем. Сейчас идем докупаем бруски, купаем трубы и всякие еще там маленькие вещи. Леонид сейчас поедет, привезет палатку. Потому что вот эти вот. Ну, а мы на рынок. Арголеты покупают. Смотри, не хочешь на стену на свой автограф? Во. Ага. Давайте его все сфоткаю. А ты чё фигачишь? Электронная сигарета. А чё оттуда дым идет? Стойте все, Там пар идет. Пара-то? Зачем она тебе нужна? Ты там и так уже упаришься. Ну, хорошо. Тебе просто По 2 постелить метра, бумагу. да? Да. А здесь может тогда вот этот, вот такой угольник. 700 рублей. Ничего, нормально. Есть как-то. Он не вылезает. Да вылезет.
Все. Как думаешь, этот Шайбу другую купить. дырку где сделать? Я думаю, с противоположной стороны. Чтобы этот, самое главное, хоть какой-то. Нормально ли? Отверстие отличное. А у кого еще дома стоит циркулярная пила на кухне? Вот, пожалуйста, вам. Так, остальные тем же макаром. Да, 8 штук вообще. Вот так вот все и происходит. Строительство. Сейчас будет вообще офигенное у нас приспособление. Крутейшее, наикрутейшая коробочка. Вы такого никогда не видели еще. Можешь снять, что внутри находится. Не надо. Надо делать работу сейчас. Мы пока будем снимать. Ну ладно. Это сейчас... Потом заснимем. Так, смотрите, какая у нас ердовина появилась. Женя постарался сделать своими руками. Буквально за 10 минут. С выключателем, с аккумуляторами. Да. Есть. Сейчас светильник этот будет у нас висеть. Да. В комнатушке с Сашиной. В апартаментах. Житье, ребятки, вообще супер житье. Тебе сейчас нужно, да, примериться, где было удобно, чтобы Теперь она была. тут останется этот, холодильник какой-нибудь. Да? Холодильник, что, воздух есть, свет есть, холодильник и унитаз, просто. И все, можно жить. Блин, такой Смело. жалко оставлять в лесу. Здесь. Вы что? Ты можешь его откопать потом. О, тихо, это... Можно откопать. Сдавать потом. можно? Сдавать. Это на жительство. Хочешь? Там место? Перекантоваться хочешь? Я тебе покажу место. Ну да. Отведу. Шкаф готов. Сейчас мы доделаем уже там сеточки, приклеим и все такое. И начинаем выезжать, собираться. Экспериментальное погружение. Ну что, ребятки, надо пробовать этот хатку мою. Как я могу залезть, нет? Ёпрст. Ну тут, мне кажется, тут могут вдвоем-троем залезть. Ух, тут я легко, ну-ка. Ой, блин. Ух, как хорошо тут оказывается. Тут даже можно подтягиваться. Пока буду лежать, я буду вот так. Тут можно это заложников в лесу держать. Ой, не говори-ка такие вещи. Ты что говоришь? А лампочка там есть? Лампы нет еще? Так, ну-ка неси сейчас. Но ногу придется чуть-чуть сгибать. Вот, да, вот куда поставить, вот примерить, чтобы сразу. Ногу придется сгибать чуть-чуть. Так, одну закроем. Куда-нибудь вот так вот надо ее, повыше надо вот так. Темно. Стоп, Ну-ка. не внизу? Там с той отверстия можешь, а вот Да. а я с другого буду снимать. Че, я могу включать? Сейчас включу. О! Вот такая житуха, ребятки. Вот так вот. Тут я живу. С другой точки. Вот такая житуха, ребятки. Вот такая хибарка моя. Житуха, жилье мое. Вообще временное. 12 часов я буду здесь жить. Посмотрим, как здесь поживу я. Все ощущения, все я буду рассказывать, ребятки. Вот такие дела. Так, ну что, наверное, выпускаем, да. Примерился человек. Да, тут ты нашел, да, место, которое тебе... Закругляться. Вот здесь и будет. Все, Здесь ему хорошее место. постараюсь. Так, ну то тоже испытать. То, что ноги подкашиваются. Слушай, а мне-то уже сложнее залезать. Гораздо шире. Да, ты так как... Поинтереснее Да, даже будет. ты пролез как-то легко, а у меня прям уже... Михалычу надо, чтобы он сюда залез. Веселье будет какое. Другой Михалыч. Ух, ребятки, вот я нахожусь в том месте, где будет у нас Саша погреблен на 12 часов. Вот его включатель. Да, меня закрывают. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вот. Я понимаю, что вам не видно. Сейчас включу свет. Ноги у меня не помещаются. Я вот по диагонали лежу. Можно я встану на тебя? Вот меня снимают. Да, конечно, вставай. Я стою, я просто. Да. Прям ходи, прыгай.
По мне сейчас ходит человек, не по мне, по крышке этого ящика бывшего шкафа. Да, проверять прочность. Вот смотрите, какие здесь бруски мы соорудили. Я вообще прям никаких вибраций, ничего не чувствую, Саш. Вообще отлично. Вот. И запах свежеспиленных брусков. Свежеприготовлены. Да. Главное, чтобы свежее дерево, чтобы было. Чистогановские. Приятный запах. Помогите! О! Да, тепло здесь, очень тепло. Че там, кто прилег сверху? Признавайтесь. А что, думаю, хорошо сидеть? Так, ну, щели, да, однозначно нужно будет заклеивать этим, как его, скотчем, чтобы, да, не сыпалась земля. Да, давай. Вот так это происходит. Да. Свобода! Да. Меня выкопали. Свобода попугаем. Ну все, собираемся, едем на кладбище.